Лукашев Марк, 4 класс, 25-я неделя, литературное чтение. Краткий рассказ рассказы Виктора Петровича Астафьева «Стриженок Скрип». Однажды из яичка вылупился стриженок. Вокруг было темно и страшно. Он бросился к маме и заснул. Когда он проснулся, вокруг было другие стрижата. Они научились звать маму, говоря «Скрип». Мама прилетела и дала Скрипу вкусную капельку. Ему она понравилась. Когда мама прилетела во второй раз, она дала не Скрипу, а другому стрижонку. Он очень сильно разозлился на маму и на брата. Поэтому, когда мама прилетела в третий раз, когда она собиралась дать мошку, Скрип попытался отобрать ее. Тогда мама так долбанула, что отпало желание красть еду. Стрижонок подрос, ему стало интересно, что там дальше, ближе к пятнышку света. Он походил дальше и ближе. Но прилетела мама, уволокла и колотила его по голове. Она очень сильно рассердилась. Видимо, там очень опасно. Мама услышала Тию. Она прилетела к остальным стрижам, и они собирались биться вместе с соколом. Стрижи все дружно налетали на сокола, и сокол начал отступать. Притворился. Они тоже отступили, но мама летела за ним. Тогда сокол повернулся, ударил ее и унесся в когтях. Стрижонок ждал маму и звал ее, но она не прилетала. Они сбились в кучу, но было холодно и голодно. К ним прилетел вожак стаи и согрел их. На следующий день к ним прилетело очень много стрижей. Они их накормили. Однажды прилетел вожак и вытолкнул стрижонка в пропасть. Он начал падать и расправил крылья. Он как будто бы летал, но это ему не помогло, и он дальше падал. Тогда остальные стрижи его гоняли и не дали ему падать. Он очень обрадовался, что он научился летать. Но когда он начал возвращаться, он свою норку не нашел и начал копать свою. Он выклевывал и выкапывал землю. Он устал и поел над рекой. Он лег спать. Когда он проснулся, в его норке пробегало два мальчика. Они достали Скрипа из норки и начали гладить своими огромными руками. Они его положили обратно. И Скрип понял то, что его норка слишком маленькая. И он начал копать дальше и глубже. Его норка стала глубокая, и один мальчик больше не смог достать его из этой норки. В конце августа на заре вожак стаи звал всех стрижей в отлет. И тучи стрижей закрывали все небо. И они улетели на край земли.